Витаю на своем канале глядачев постейных новых. Я Светлана, и мой садок находится в Украине. Сегодня я предлагаю вам провести один мой октябрьский день вместе. Я покажу вам, какие работы я успела сделать. Может быть, вы что-то возьмете себе на заметку. А еще просто посмотрим мой сад в середине октября. Идемте! первым делом я вынесла залу из камина и решила подкормить свои пионы. Пионов у меня очень много, но я вам их мало показывала, потому что они еще молодые и цветут не все сорта. Будем любоваться ими в следующем году, надеюсь. Ну, какие-то покажу еще зимой. Обрезаю подсохшие стебли, у которых листья не обрезаны. Листья обрезаю и подсыпаю очень сильно золой. Пионы золу любят, азотные удобрения вообще не любят, а золу калийные, фосфатные любят. Пионы у меня посажены именно там, где мы стригли с вами вместе эти туи, рассматривали сорта гортензий и внизу вот там целой аллее весной цветут огромные кусты пионов. У некоторых листья я уже обрезала, а вон у того первого еще с листьями с красивыми он стоит. Вокруг очень осторожно маленькими грабельками разгребаю листики опавшие. Какую-то там у меня немножко присыпано хвойным опадом, когда немножко пионом это не повредит. Они, конечно, кислую почву вообще не любят, поэтому мы их золой присыпаем. И вот что у нас получилось. Я не под корень обрезаю стебли, а немножко оставляю, чтобы мне было видно. Почему грабельками? Очень осторожно, потому что у некоторых уже даже почечки торчат. У них корневая система прямо на поверхности. Именно сейчас можно пионы делить и пересаживать. Самое то время. Дальше я решила обрезать свои деревья. Не все плодовые оставила на попозже, когда листья опадут. А вот эту иву Мацудана слишком уж она упала у меня и на лавочку, и на соседнюю плакучую вишенку. Сейчас деревья обрезать можно и кустарники. Я буду пользоваться Сучка резом, лестницей, потому что вот славочки не достаю, и формирую ей крону. Сильно убирать ветви не стала, потому что мне надо будет достать до них зимой, когда я буду резать веточки на черенкование гортензии. С нее, Вот подумываю, может быть, и верхушку срезать, потому что тень от нее падает на мою вот эту маленькую клумбу с розами. Сильно большую тень от нее я не хочу. И вам отсюда она растет очень-очень быстро. Вот тут ей три года. В двадцатом году была посажена три веточки. Видео можно посмотреть на моем канале, как из трех прутиков я сформировала вот такое дерево. Его высота уже больше 4 метров. Извилистые красивые и листики и веточки крона. Очень красивое у этого дерева. День сейчас короткий, и поэтому все надо делать очень быстро. Я переместилась в зону, где находятся мои хосты, рододендрные хосты. Мы с вами любовались цветением садовой гвоздики именно тут. И сейчас я обрезаю листья у хост. Не у всех, а только у тех, которые совсем уже поникли и выглядят непрезентабельно, скажем так. Обрезать надо осторожно, потому что у хост корневая тоже близко к поверхности. Вот так это выглядело. В июне месяце красивая зеленая листва радовала глаз, а садовая гвоздика только подчеркивала переливы разных сортов хост. Я взяла маленькие ножницы садовые, резала, резала ими. Неудобно, конечно. А потом я поменяла на большие ножницы, и дело пошло быстрее. У рододендронов, видите, листопад начался, желтеют некоторые листики и опадают. Если у вас также, не переживайте. Это не болезнь, а как у всех древовидных кустарников, опадает листва. Главное, чтобы почки, цветочные и верхние листики выглядели здоровыми и ярко зелеными. Готовы к весне. Я думаю, вы не забыли их проливать в августе, в сентябре, когда было особенно жарко. Листву обрезаем у всех цветочных многолетних культур, у которых... Листики вянут. Это остильбы. Хотя у остильб я оставила соцветия. И сейчас стоят только метелочки листву. Срезала. Лилейники. Лилии у них. Обрезаем стебель. И тоже я оставила сантиметра 3. Просто чтоб 3 или 5. Чтобы было мне видно, где я посадила лилии. Кстати, получила новые лилии посадила в миксбордере который возле теплицы там делала обещала вам обзор его показать что посажено садовыми ножницами большими работа идет намного быстрее у гвоздики вечно зеленой, тоже можно убрать сухие веточки и если она сильно развалилась можно привести ее в порядок вот что получилось у нас обрезали замульчировать можно ли сухой травой или сосновым опадом чтобы не померзли наши корни раз уж я взяла в руки ножницы и секатора решила думаю дай-ка я обрежу и у лилейников листву вот тут я пересаживала с этого места от кипарисовика и свои большие минджулипы. покажу вам их роза Мэри Энн еще цветет. Вообще много роз цветет еще. Вот сюда перешла. У меня лилейники посажены в приствольном круге. У сливы декоративной писарди. Трубу ночью бегали, ставили сегодня. Такой ветер у нас был. Забивали с мужем. Уже часов в 12 гудела так, что аж страшно было. А дерево шатается. Не знаю, как его. Я и на три стороны развязывала его веревками. И ставили опору близко к дереву, крепкую. Ничего не помогает, расшатывает. Боюсь, чтобы не вырвало. Вот так лилейники мои цвели. Летом сортов у меня много. Растут в приствольных кругах у четырех декоративных э, слив писарди, а вокруг посажена квадратом зелененькая вот эта светло-салатовая э, спирея golden princess, красивый сорт, который очень быстро разрастается я ее поделила, купила у бабулечки. Ну, как и многое в саду. Несколько кустиков, три, по-моему. И прямо пригибала к земле и присыпала. Через полтора-два месяца, даже меньше, через месяц можно было откопать, и там уже корешки. И вот так рассадила, рассадила. Вот буду пристригать квадратом таким. Вот так она выглядит. Вот это Скажем так, декоративная изгородь э, небольшая из Спиреи Golden Princess. У лилейников обрезаю листву прямо сильно под корень. Потом тут мы землю просто прорыхли. И все, так они будут зимовать. Вот так выглядит Спирея Golden Princess. Цветет она не очень презентабельно, но вон маленькие цветочки, но у нее красивая листва, и она быстро нарастает, и красивый будет квадрат вокруг дерева. Слева замульчирована уже хвойным опадом. Я между делом сходила в лес, принесла еще корзину одну. Сейчас тут все красивенько положу. Поставила бордюр до конца даже немножко осталось, не знаю, обрезать, пока его жалко. Буду думать, как тут с этой клумбой еще какие дела <laughs> переделать или что-то досадить и увеличить, или все-таки обрезать. Покажу, что посажена на эту клумбу была вот эта гортензия. Вчера пересадила ее, листики немножко у нее поникли. Гортензия покупалась Сандей Фрейс, не знаю по сорту. Угадала я, не угадала, она не очень большая и поэтому посажена на переднем плане. Возле тиса фастигиата арабуста, он узко колоновидный, высокий, они друг другу мешать не должны. И возле моего пирамидалиса нового. Это я быстренько переделала и вспомнила, что я не достригла еще свои хвойные. Помните, морковки мы стригли и вот эти три колумна. Кстати, забыла вам сказать, через полтора метра смарагды посажены от забора метр, а колумны всего через 90 сантиметров ближе друг к другу посажены, потому что они узенькие такие, видите, если их сильно далеко друг от друга, на таком же расстоянии, вот видна разница, полтора метра и 90, помощники мои бегают. И тогда они смотрятся хорошо. Быстренько достригла морковки свои, посвязывала, почистила, видите, уже день к концу клонится. И вспомнила, что у меня такие же узкие но не колумна, а другие туи посажены там, где рододендроны. Побежала со своим кусторезом и заодно и колоновидные барбарисы. Тут им, конечно, темновато. Они у меня сильно к солнышку стремятся, разваливаются, высоченные. Я высоту им убрала, посвязывала. И вот буду думать зимой, может быть, я их отсюда куда-то пересажу туи внизу плоховато растут, хотя тоже узенькие колонны. Мне такая форма почему-то очень понравилась. Узко колоновидные туи выстригать и колоновидные барбарисы. Тут рододендроны обещали разрастись мне. Не знаю, пересаживать не хочется. Хорошо смотрится эта композиция, Ну, буду думать, время еще есть. Вот такие дела я переделала за один день в саду, потемнело быстро, а еще пузыреплодник подровняла немножко заодно. До встречи в следующем видео. Расскажу, как мы будем готовить к зиме гортензии. Древовидные, метельчатые и крупнолистные. Всего хорошего!